Дайджест недвижимости. Новости недвижимости на волне 101.0 у микрофона Дарита Пузлива. За подделку протокола общего собрания теперь грозит уголовная ответственность. Такие изменения внесли в жилищный кодекс, пишет Центр общественного контроля ЖКХ. В новой редакции появилась новая форма проведения собраний – очно-заочная. При таком способе отсутствует необходимость повторного уведомления жильцов дома о проведении собрания – сначала очного, а потом заочного. Но все решения должны быть оформлены в письменном виде, даже тех собственников, кто голосовал на очном собрании. Кроме этого, теперь за подделку решений протокола общего собрания собственников предусматривается уголовная ответственность, так как документы признаются официальными. Дайджест недвижимости. В ту же сдали дом для переселенцев из аварийного жилья. Ключи новоселам вручил губернатор Никита Белых, пишет пресс-центр областного правительства. Квартира в новом доме полностью готова к приезду жильцов. В них установлена сантехника, двухкамерные стеклопакеты, электросчетчики и приборы учета расхода воды. В комнатах поклеены обои и уложен линолеум. Общая стоимость строительства составила 6 миллионов 200 тысяч рублей. Средства выделены из федерального, областного и местного бюджетов. Большая часть новоселов – это пенсионеры, некоторые имеют инвалидность. Добавлю, в области с 2008 года в рамках взаимодействия с фондом ЖКХ переселены из аварийных домов более 6 тысяч человек. 523 аварийных дома расселили. Дайджест недвижимости. Земля в городской черте за месяц подешевела на 20%. Сотка в июле в среднем стоила 158 тысяч рублей. Между тем, относительно аналогичного периода прошлого года, земля подорожала более чем на 6%. На этом все в студии работала Дарья Ты Пузлива дайджест недвижимости.